Спасибо большое за ваши теплые аплодисменты. И специальная композиция от Виа Рингтон всем нашим гостям посвящается. Кто узнает, возможно, Леша сегодня подарит подарок какой-нибудь интересный. Поехали! Если быть тобой было бы страшно, знаешь, бэйби, я не строю. На тебя смотрит каждый, а ты улыбаешься, молчишь, никому ни слова. Когда каждый мечтает с тобой, лова, бей, лова. Мужчины плачут, так одиноки, они не любят никого, лишь только твои ноги. И даже если ты накрутишь бегути, один лишь выход, от тебя с ума сойти. Твоей прическе все мечтают, когда кружишься в танце, и волосы твои летают, когда обложки глянца. Твоей прическе все мечтают, когда кружишься в танце, и волосы твои летают, когда обложки глянца. А впрочем, не важно, ты слушаешь голос, но перевоплощенный ты мечтал. Живешь чудесами и манишь меня своими волосами. Перестань улыбаться, мы играем низко, ведь я далеко, а ты очень близко. Никаких результатов, а что между нами? Ты манишь меня своими волосами. Твоей прическе все мечтают, когда кружишься в танце, и волосы твои летают, когда обложки глянца. Твоей прическе все мечтают, когда кружишься в танце, и волосы твои летают, когда обложки глянца. Когда обложки глянца. Кто узнал, дайте аплодисменты, пожалуйста. У этой песни есть продолжение, по крайней мере, мы его сделали. Кто узнает эту песню, друзья, я думаю, что вы не останетесь равнодушными и выйдете к нам на танцпол. Момент того, когда играет Саша, подходит к фотографу. Слушай, давай, ну что-нибудь покажи, а? Дайте, пожалуйста, аплодисменты нашему фотографу. Замечательный человек, господин Сухов, фамилия, как в старом фильме. Ну что ж, друзья, мы продолжаем.